Ребят, всем привет! На Бали у нас сегодня дождь в отеле. И я вижу раз, два, 7 прижухших птичек. Вот они. Мужественно, терпеливо, по-балийски переносят дождик. А дождик капает, я вам скажу, мелкий, такой противный. Это, видимо, вожак у них. Смотрите, нахохлился. О жизни думает, как дальше жить на Бали. Поддержите его лайком, поставьте, напишите ему комментарий.